Снова здравствуйте! Сегодня у нас i40. Год у нас у автомобиля. Так, что-то по стеклам я не вижу. Года, наверное, 14-го. Пробег 113 тысяч километров. Как и у всех, обычная болезнь случилась. То есть задрала автомобиль. Цилиндры стучит, бремчит. Вот сейчас маленько подуспокоится. Кстати, вот на холодном не сильно слышно. Когда автомобиль сюда приехал, пригнали его, то есть он так тык-тык-тык подтарабанил довольно-таки прилично. А если поставить на дэшечку, ну не особо слышно, кстати, на горячем было больше слышно. Ну, суть такая, что задрала. Сейчас будем разбирать, полностью дефектовать мотор, навесное оборудование. После этого принимать решение, это меняем, это не будем менять. Еще раз говорю, заводская деталь, которая установлена на заводе изготовителя, она гораздо лучше новой, даже оригинальной или хорошего дубля. Поэтому минимум нужно менять при ремонте ДВС, иначе можете наделать таких делов, скажем так, дороже потом выйдет все это дело. Так, давайте послушаем снаружи, заглушим, да, и будем разбирать. Вот так это все дело у нас звучит. Ну, давайте будем раскидывать мотор и показывать все вам. Так, начали разбирать автомобиль. Сразу покажем вам катализатор. Видно, да? Начинает его закупоривать. И по краям он отсыпается. Даже середки уже не хватает. Вот видно на камеру все это дело. Вон он лежит. Покажем клиенту, и клиент будет принимать решение, что да как с ним делать. Поснимали все навесное, к навесному вопросов нет. Все замечательно. Так, далее. Цвет мотора. Масло, как я понимаю, заливала Shell, стоит в багажнике. Самое главное, снималась передняя крышка, менялась цепь, комплект. Стоит новый. Естественно, натяжитель не вышел. Но это не самое страшное. Самое страшное это вот. Что, я не знаю, как сказать. У кого в голову приходит вот так вот мазать. И смех, и грех, как говорится. Здесь, естественно, уже все прокачало. Все кусочки в насос попали. Сейчас разберем насос, посмотрим, что там у нас внутри происходит. Не потребуется ли ему случаем после такого герметика замена. Ребят, пожалуйста, вот так вот делать нельзя ни в коем случае вообще. Я понимаю, там на гамовских моторах иногда подмазывают сзади чуть-чуть буквально герметиком, чтобы она приклеилась и не выпала при установке цепи крышки. Но здесь-то в паз вставляется, если на 100% не выпадет. Эти колечки стоят копейки. Закажите, поменяйте вы их. Зачем вот это вот все изгаляться, делать такие вещи, я не понимаю. Ну да ладно, давайте сейчас снимаем цепь, распредвалы, ГБЦ достаем и смотрим на цилиндры. ГБЦ снято. Так, по задирам 4 и больше всего 1. Для тех людей, которые кричат, что постоянно задирает 4, далеко от помпы, от термостата и так далее. Ребята, глаза свои, пожалуйста, пошире откройте, очки можете надеть. Смотрим. 1, вот он 1, вот он 4. Видно разницу, я надеюсь? Если не видно разницу, вы все равно будете писать, что 4 больше всего задирает, но извините, вам нужно к врачу сходить. 2, 3. Вот так это выглядит. Больше всего, конечно же, 1 задран. Опа, еще раз покажем вам. Вот он, родной. Ну, росточка, судя по всему, должна выйти. Не сильные глубокие ямы. Так, сейчас отворачиваем 3 болта крепления, достаем блок, разбираем, смотрим на коленвал, на вкладыши. После такого-то насоса и герметика, побывавшего в системе, может быть всякое. Разобрали полностью мотор. Начнем, наверное, давайте с насоса. Насос все-таки успокоили, ребята. Вот это вот прямо чувствуют, вот тут видно, да? Тут не просто риски, они, не знаю, сколько они глубиной, но они очень глубокие. Поэтому тут, без сомнений, насос уже под замену. Спасибо людям, кто мазал герметиком. Видели все сами, как это все было сделано. Неаккуратно. Поэтому насос уже замена. Так, далее блок посмотрели в плоскостях в разных, то есть так и так. Прогибов нигде нет, то есть мотор не был гретый, это хорошо. Фрезеровку плоскости делать не нужно. По цилиндрам так, это у нас сторона впуска 1, больше всего 2, 3, 4. Вот так выглядит. Теперь со стороны выпуска внимательней. 1, 2, 3, 4. Больше всего
Наглядно видно, первый цилиндр задрало. Но расточка должна выйти. То есть по блоку у нас что, фрезеровку не делаем. На завод растачиваем 0,5. Коленвал сотка в сотку. В размере весь. Шейки пробежались. Далее поршня у нас. Это у нас второй поршень. Маслосъемные кольца залегшие. Вот так выглядит дно поршня. В прорези на шатуне есть, естественно, наш мотор. Вымыто. Здесь то же самое. Вымыто. Кольца. Ну, здесь, кстати, не залегшие. Это у нас 4-й цилиндр. Так, далее. Вот больше всего первый цилиндр задраны. Тоже чистенький весь. Кольца не залегшие. И 3-й. Кольца подзалегшие на 3-м цилиндре. Дно чистое. Вкладыши, естественно, ставим трехслойные. С тефлоном, с керамикой. Это выкидываем. Вещи коренные в идеальном состоянии. То есть не трогаются. Еще раз говорю, если вы меняете вкладыши коренные, особенно зажимайте, примеряйте, чтобы не было потери давления масла. Иначе мотор клином станет, либо застучит. Не будет хватать смазки. Так. Ну что, по итогу, еще раз говорю, люди, не ведитесь на то, что вам говорят, что это брякает цепь. Ритмичного стука цепь издавать не может. Она шелестит, треск стоит, но ритмичный звук издает. Компенсаторы могут издавать, муфты могут издавать, да. Но главнее всего это поршня, скорее всего. То есть глуховатый такой звук, это поршневая. Не надо вестись вот на это. Вот в данном случае поменяли комплект ГРМ, думали, хотели сделать как лучше, сделали еще хуже. То есть приговорили насос к замене. Просто-напросто там, сколько он сейчас, 1020, наверное, стоит, взяли, выкинули. Ну, тут уже ничего не поделать, видно, да? Везде все вот этот герметик, причем еще не очень хорошего качества. Силиконовый, что ли, который пахнет уксусом, судя по всему. Он местами дубовый уже становится. Так, ну, как-то так. Сейчас рассухарим головку, посмотрим на нее. И полностью, как ремонт делать ее, либо только притирка, замена сальников. А так, пока на этом заканчиваем. На завод, в мотор отмываем, подготавливаем сборки и будем показывать вам процесс уже установки на автомобиль. Пришло время собирать у нас i40. Все готово, блок отмыт, расточено. В данном случае стоят форсунки для смазки стенок цилиндров с нагруженной стороны, то есть со стороны выпуска. Так, далее по зазорам на поршнях у нас 4-5 соток между поршнями гильзы. В кольцах сейчас будем делать 3 десятки. То есть это обязательная процедура. Все кольца перед установкой, перед, скажем так, надеванием на поршнях нужно проверять по зазорам в цилиндрах. Потому что, как правило, кольца зазоры имеют очень маленькие. Поэтому их приходится подтачивать. Если вы это не сделаете при нагреве, в круг задерет цилиндры. Опять-таки будете разбирать, опять-таки будете делать. Чтобы этого не допустить, всегда проверяйте. После этого уже надевайте их на поршневую. Поршневую будем перепрессовывать, здесь она легко это делается. То есть плавающие пальцы с топора достаем, выбиваем, новые поршни одеваем. Сам коленвал, еще раз говорю, химия мы не моем. Спиртовые очистители, то есть берутся, промываются, хорошо продуваются. То есть эти очистители спиртовые очень быстро высыхают, пыли не оставляют, все вымывает, отлично. Идеальное решение. Вкладыш сразу же лежат шатунные новые, трехслойные, с нормальным покрытием. Не вот это заводское, которое непонятно из чего было сделано, стирается, а уже с нормальным. Сейчас они идут двух видов, либо серого цвета, либо красного цвета. По-разному приходят. Бывает один и тот же номер, но открываешь, там один такой цвет. Ничего в этом страшного нет. То есть одна шейка может быть красным с тефлоном, другая может быть серым. Не пугайтесь этого. Главное, чтобы были зазоры нормальные. Так, ну что, давайте будем приступать. Насос у нас тоже вот лежит, на него новый, как вы помните, да? Что случилось с этим насосом? Поело так изрядно. Ну да ладно. Давайте будем приступать к сборке блока. Блок собран, готов к дальнейшей установке. Все, естественно, крутится одной рукой, нигде ничего не зажимает. Все замечательно, все хорошо. Сейчас ставим пластину. Сальник у нас новый сзади стоит. Естественно, ставим пластину, устанавливаем и начнем установку на автомобиль. По зазорам я уже все сказал, все замечательно, все везде промыто, ни пылинки, ни соринки нигде нет. Шорка не только хона с кольцами свежего, то есть поэтому нужна обкатка мотора. Вот так, в принципе, ничего, фильтр мы не затягиваем, потому что будем прокачивать еще систему смазки. Это наш мотор, здесь эта процедура не обязательная, потому как если это не сделать, то практически гарантирован проскок цепи ГРМ. Всегда прокачивайте систему смазки. Так, ну что, давайте будем приступать к установке на машину.
Блок установлен на автомобиль, поверхность обезжирена, крепление выпуска стоит, трубку продернули, потому что потом ее не просунуть будет. Так, здесь в принципе все готово к установке ГБЦ. Далее сама головка вымыта, сальники заменены, клапана притерты. Прокладка, естественно, оригинал. Будем брызгать клеем, вот в этих местах герметиком промазывать. Обезжириваем обычным растворителем, тряпочка чистая, растворитель полностью, всю поверхность сначала прочищаем нулевкой, убираем все это дело, старую прокладку потом обезжириваем и только тогда устанавливаем. Так, болты, естественно, мобиловской смазкой, как полагается всегда. Если вот этого не намазать, то они начинают хрустеть и встают, то есть головку вы не протянете как положено. Обязательно смазывайте болты. 6 болтов у нас получается с шайбами, 4 болта без шайб, потому как вот в этих местах шайбами не достать у дальних. Ну, в принципе все. Пока протягиваем головку, ставим шланги, стартер, часа полтора работы есть у нас, пока тянется ГБЦ. Болтам нужно перед каждым подходом давать отдохнуть, иначе вы просто вытянете, как следует, головку не протянете. Вот пока протягиваем, то есть там раз протянули, стоит минут 15, потом еще раз. Пока этим занимаемся, собираем стартер, датчик коленвала, шланги, то есть работа. Ну, в принципе, все. Давайте будем приступать. Распредвалы установлены, цепь установлена. Напоминаю, она была мененная клиентом. И про насос я при сборке блока сказал, что раскоксовка, я уже совсем запутался. На улице стоит машина с раскоксовкой, она тоже на канале появится. В данном случае, как вы все помните, было здесь просто чересчур намазано герметиком и засосало его туда. Крайне много было намазано. То есть вот эти вот места... Я понимаю, скажем так, на гамма-моторе здесь вот резиночку подмазывать, когда вставляете в блок, чтобы она не выпала. Там пазы очень маленькие, скажем, может выпасть и чуть-чуть буквально для склейки его. Но вот так вот намазывать, чтобы она потом в каналы падала, так, конечно, делать нельзя вообще. Приводит, скажем так, к не очень хорошим последствиям. В данном случае насос выкинули. Будет стоять новый. В новом насосе колечки новые идут, но когда вы меняете там цепь ГРМ, закажите вы эти два колечка, в данное время их, они по наличию очень много их, и стоят они недорого. Не надо вот так вот изгаляться и мазать герметиком. Так, цепь новая, поставили только натяжитель новый от НД мотора Е300 с этими микроскопическими усиками, хоть какие-то есть, то есть минимизировать проворот цепи. Все по меткам стоит, все хорошо. Сейчас ставим переднюю крышку, клапанную крышку и дособируем все остальное. По поводу того, когда вы приворачиваете бублик в данном моторе, всегда выворачивайте свечи, чтобы мотор крутить без компрессии, то есть минимум, чтобы было напряжение на натяжитель. Там усики, конечно, хотя и есть, но они вообще минимальные просто-напросто, чтобы не было проскока цепи. И в данном случае поэтому нужно делать прокачку системы смазки. И, кстати, когда ставите масляный насос новый, заливайте не в нижнее, а в верхнее отверстие масла маленько. Назад его маленько крутаните, потом вперед, то есть чтобы масло попало на все шестеренки и в клапан. Иначе вы запаритесь прокачивать систему смазки на сухом насосе. Воздушная пробка образуется и просто-напросто не может прокачать масло. Всегда заливайте. Так, это уже в принципе видео тоже говорил не раз. Так, сейчас обезжириваем здесь, хотя крышка новая, мажем герметиком. И приступаем к дальнейшей сборке автомобиля. Работаем. Автомобиль полностью собран, все готово к первому запуску. Систему смазки прокачали, то есть лампочка давления масла погасла. Сейчас будем запускать без проворота цепи. Старый антифриз выкачали, залили новый. Сейчас еще подольем, то есть где-то посюда заливаем, потому как, тем более наши моторы очень здорово на ходу прокачивают антифриз, он уйдет 100%. Даже здесь мы, хотя пробка заливная стоит здесь, снимаем шланг, полностью задираем его как можно выше и заливаем туда антифриз. Литра 3,5 залазит, потом надеваем и остатки уже заливаем в радиатор. И то, скажем так, воздушные пробки здесь образовываются на этих моторах. Сейчас будем менять масло в автомате, то есть подцепили. Все это дело, полная замена масла будет происходить у нас по мотору. Что хотел сказать, обкатка 3000 километров, не более 3000 оборотов. Километров 500 проедут, надо будет сделать масло замену. С масляным фильтром дроссельную заслонку вымыли, воздушный стоял новый. Так, что еще сказать? Что еще? Ремонт выйдет, наверное, с автоматом где-то 1110, я уже точно не помню. Еще раз говорю, всегда скидываем клиентам после разборки, после дефектовки, и после этого начинаем делать. Просто на память я уже не помню. В районе 110 с автоматным маслом выйдет. Все это дело... не 110, здесь же этот насос, 120, 125, наверное, где-то так.
в этих пределах. Совсем забыл про насос. Да, здесь же меняли насос. Так. Еще раз говорю, бесполезно менять цепи. Цепь не может издавать такой ритмичный стук. То есть вот такого стука не может она издавать. Она трещит, шелестит, но не стучит. Поэтому вот в данном случае заменили, еще убили насос попутно. Поэтому, ну, как бы лишние деньги выкинули, скажем так. К хорошему к этому ничего не привело. То есть как стучало, так и дальше стучало, но при этом еще и насос погубили. То же самое компенсаторы. Да, в данном моторе они есть. Кому-то внушают люди, что и на КДшных моторах они есть. Давайте залезем, вам там все поменяем, сделаем. В итоге там, что они там делают, я не знаю, регулируют клапана, наверное, подтачивают их, там цепи также меняют на КДшках. И продолжают дальше стучать. Потом делают капиталку. Не нужно в это верить. Миф и байки, скажем так, эти моторы рано или поздно все равно задерет. Поэтому готовьтесь. Так. Далее по бензину. 95-й бензин советую не ниже, потому как октановое число выше, детонация гораздо меньше на этом бензине, особенно в жару, нагрузку где-то и так далее. Только из этих соображений мы советуем 95-й. Далее следите за радиаторами, за чистотой. Локальные перегревы страшны, чем залегание колец. То есть постоянно высокая температура в моторе, масло в кольцах, скажем так, гореть начинает и закоксовывается, здравствуй, расход масла. Вот этим страшны перегревы на данных автомобилях не задирами, а вот именно залеганием колец и расходом масла. Заливайте масла по допускам, пожалуйста, не ниже, и меняйте его хотя бы раз в 7 тысяч, чтобы кольца не залегали. Да, понимаю, в данное время это дорого, но все же вы гораздо продлите жизнь мотору. Часто замена масла и маслом по допускам не гуще 5,30. 5,20, 5,30 лето, 0,20, 0,30 зима. То есть как-то так мы советуем и сами лично эксплуатируем свои автомобили именно так, на этих маслах, и все хорошо. 5,40, 5,50, кто-то там пишет 10,40, ну, ребят, я не знаю. Конечно, в автомобиле вашем можете хоть что заливать, веретенку можете залить, погуще будет, как говорится, для смазки. Так, ну что, меньше слов, больше дела, давайте будем запускать автомобиль. Так, сразу же подцепим. Забыли подцепить аппарат. Так. Так, это сюда. Это сюда. Так, это у нас сюда минус. Запустите автомобиль. Так, все подцеплено, Давайте будем пробовать запускать автомобиль. Оп. Так, коробка нейтралка стоит, все правильно. Давление есть, аккумулятор есть. Пробуем первый запуск автомобиля. Так. Заработал. Работает ровненько. Никаких посторонних стуков, бряков, ничего нет, ошибок нет. Давайте послушаем снаружи и будем заканчивать. Прогревать автомобиль, менять масло в автомате, сейчас как автомобиль прогреется. И, в принципе, можно будет выдавать предварительно поднимем, посмотрим, чтобы нигде ничего не капало, не бежало. Так, масло в автомате. Ну да, очень черное. Даже компенсаторов не слышно. Замечательно работает, тишина полная. Еще раз говорю, прогреваем, меняем масло в автомате. Поднимаем, задираем, смотрим, чтобы нигде ничего не капало, не бежало, ни шланчики, ни сальники. После этого ставим защиту и машину можно выдавать. На этом заканчиваем. До новых встреч. До свидания. Не ломайтесь. Обслуживайте свои автомобили вовремя, качественными материалами. Заливайте хороший бензин, и все у вас будет замечательно. Очередной видеоотчет у нас готов. Еще раз говорю, это видеоотчет, а не инструкция, как собирать автомобили. До новых встреч. До свидания.